Я вас приветствую. В общем, такая история. Небольшая разруха. Искали протечку. Стены серели. В общем, пока что восстанавливаю пол. Кварцвинил. Проблема в том, что он замковый. Единично. Придется как-то единично повытаскивать его. Чуть-чуть. Чтобы не разбирать две комнаты из-за этого. Вот у меня в помощь реноватор и гравер. Ну, я думаю, что-нибудь получится.